Вот так, весело, спортивно и очень вкусно маленькие подопечные фонда помощи детям «Стук сердца» отметили 6-й день рождения этой благотворительной организации. «Стук сердца» открыл свои двери в 2017 году и с тех пор активно помогает детям-сиротам, инвалидам, малообеспеченным, а также людям, попавшим в сложную жизненную ситуацию. С фондом мы сотрудничаем около 5 лет. Он довольно-таки молодой. Сегодня, кстати, у них годовщина, им всего 6 лет. У них как раз открытие приурочено было к Дню защиты детей, к празднику. Помогают нам всячески, и бытовой химией, и продуктами питания. Все, в чем нуждаемся, максимально нам стараются помочь. Не только мне и другим семьям. У нас есть дети-инвалиды, которым нужен особенный уход, и которые, спасибо спонсорам, предоставляют нам необходимые продукты, также питание, лекарства. В общем, все, чем могут, помогают. Спасибо им. 1 июня для специалистов фонда не только день рождения, но и, можно сказать, профессиональный праздник – День защиты детей. Ежегодно в этот день «Стук сердца» устраивает для своих подопечных веселый праздник. В этот раз ребята собрались в батутном центре «Космика». Они попрыгали на батутах, порезвились в сухом бассейне с шарами, залезли на скалодром. В общем, весело провели время. Сегодня такой замечательный день, День защиты детей, и в батутном центре наш фонд организовал такое мероприятие для наших подопечных деток. И огромное спасибо хочется сказать нашим спонсорам, нашим помощникам, волшебникам нашим, которые помогли в организации этого прекрасного праздника. И в такой замечательный день хотелось бы поздравить всех деток этой нашей планеты огромной, чтобы они были счастливы, чтобы их детство продолжалось чуть-чуточку дольше. И, конечно, крепкого им здоровья. Ну а завершился праздник детства в батутном центре традиционным чаепитием с пиццей, конфетами, фруктами, а еще с подарками от спонсоров.